Белковый полезный завтрак, когда не знаешь, что приготовить, необычный и быстрый. Мне нужен был хлеб, одно яйцо, какой-нибудь творожный сыр, я сама придумала, взяла Банфесто, и нужен был тунец. Что нужно сделать? Намазать Банфесто хлеб, как вы видите, затем на терку яйцо, размять очень хорошо тунцом консервированным, добавить чуть-чуть майонеза, потому что будет распадаться. Я уже пробовала без майонеза. Ну и, конечно же, чтобы не было очень сухо, нужно добавить какую-нибудь, например, помидорку. Сохраняйте, чтобы не потерять.